наступил день соревнований. Вчера мы прямо в авральном режиме еле-еле успели сделать все. Закончили где-то в районе 2-3 часов ночи. Спали совсем немного. Но в принципе собраны, вроде бы ничего не забыли. И направляемся на точку сбора, на регистрацию участников чемпионата Samurai Trophy. Итак, мы приехали на местность Усть-Хатын, где расположена точка старта. Нам нужно будет пройти немного дальше на точку по GPS-координатам. Ну и регистрация проходит с утра до 9 утра. И в 12 часов начнется первый этап, это спринт. Заполняем, главное. Заполняем. Короче, заполняешь вот здесь. Вот это не трогаешь. Заполняешь, страховка у вас в У вас все равно одиночный. Я на Сузу надеялся, он здесь, да? Суз нет. Но если страховки нет, тогда идешь, пинаешь Суза, он тебе делает страховку, потом ты ко мне приходишь с заполненным бланком со страховкой, я тебя выдаю наклейку. Только на этой стороне заполняешь на стойку. Да, диагностический лист не заполняешь. Это не ты заполняешь. Только здесь, да? Ага. Охлаждение оригинальное, трансмиссия оригинальная, подвеска оригинальная, колеса. Замерим. Такая фиксация шин катализатора. Оригинальное все остальное, да? Ребят, спереди есть? Да. Сзади? Нет. Безопасность есть. Хайджек есть. Есть аптечка? Аптечка есть. Ну, здравствуйте всем. Приятно вас всех здесь видеть каждый год. Приятно видеть Ленск, мирный. Магадан вот идет на подходе, поломался. Будет Магадан. Смотрите, борьба тяжелая будет. Ребята опытные. Ну, давайте я очень коротко буду, потому что мы с вами все эти 3 дня будем общаться, разговаривать, да? Программа у нас следующая. Сегодня первый этап спринт. В ночь уходим на ночное GPS-ориентирование. Потом вам дадут отдохнуть. И уходим на Trophy Raid. Последний, 3-й этап. Сейчас прошел брифинг участников чемпионата. Было время немного подготовиться. Ну, в принципе, сейчас есть. Скоро будет уже аукцион автомобильных бортовых номеров. Ну, а мы, в свою очередь, решили немного облегчить вес автомобиля, то есть для спринта, чтобы машина была легче. Сняли даже запаску, вытащили ключи. В общем, все, что не нужно нам во время спринта. Разыгрывается очень блатной номер. 001. 1000 рублей раз.
1500. Выигрывается номер 3 двойки. Желающие 3 тройки. 3. Будет дырка? Не будет. 200 рублей. Желающие есть? Это номер 3 четверки. Очень хороший номер. 3 пятерки. Номер 3 шестерки. 3 семерки. 1000 рублей 3 продано. 3 восьмерки. 200 рублей 3 продано. 999. Последний номер 199. Сразу же нашелся покупатель на него за 2000. 2000 рублей 3 продано. Владимир. Владимир. Несилин. Александр. Да. 31, да? Сюда. Номер 20. 20? Я тебе специально положила. Тема. Я его достала, потом Бортовые номера некоторые были представлены на аукционе. Те, кто хотел получить определенные номера, давали за это определенную сумму. Ну, мы в аукционе не участвовали, но тем не менее нам достался неплохой номер 20. Так, ну а сейчас мы стравливаем давление в шинах. У нас было 1,6, это рабочее обычное давление. По рекомендациям рекомендовали опустить давление до 0,6, что мы и делаем. В этом году в чемпионате были участники с Магадана. Было 2 экипажа на автомобилях Mitsubishi Pajero и Sanyon Corando. Вместе с командой технической поддержки они проделали длинный нелегкий путь в 2000 километров и, прибыв в город Якутск без отдыха, сразу вступили в соревнования. Так, второй, значит, Suzuki Jimny, номер X546 есть? Это мы же. Второй. Так, 6.9 спорт, это что такое? ГАЗ-69А. Это мы. Вот, это вы третий. Нет, не в эту колью, а вот смотри по траве. Сейчас идет промерка, проходка трассы перед самим заездом. Штурмана и водители, пилоты меряют своими ногами глубину брода и так далее. Ну, на самом деле, будет очень серьезно. Наш сапоги слетают. Надо будет больше носков одеть. Здесь будет где-то сафарь стоять, за которого можно цепляться. Вон там, где болото. Олег, у тебя какой разряд по плаванию? 3. Нам повезло. Купальный сезон открыт, да? Практически. Из машинка точно выныривать будет. Вот на этих жидко там. Жидко, вот так достаешь. Смотри его. Туда, там раз и все там есть. Только за него. Чего? Да прикинь, какой трос надо. А, это как якорь, что ли? Час и на час. Это что такое? Да, что там дальше? Раз.
И, Серега, твое опытное мнение? Что у нас вперед? Здесь, да? Чтоб рулил, да? Показывает, конечно. Слепую смысла нет. Слышь, Олег, иди сюда. Потому что по ситуации. Потому что машины проедут до нас. Там ситуация изменится. Там тут разровняется, там здесь выйти и рулить, короче. И тут выйти. И на той яме тоже надо выходить. На первой большой. Но... Надо выходить, смотреть, направлять. А сколько минут? 20 минут все. 20 минут. Да очень мало вообще. Вообще я в шоке. Мы вообще в шоке. Самое тяжелое, по-моему, что трасса. Для магаданцев трасса, по-моему. А это вообще жесть. Я никогда тут не проеду. Попытаться боком можно никак, ты встанешь и... А может ты не должен встать? Если ты ходом пойдешь, мы же тогда такую переезжали, помнишь? Нет, там другая была. Там побольше была. Тут смотри. Ну, хоть глянь. Уткнулся сюда, и вот сюда уперся. Смотри, вот следы. Передние колеса вот сюда, в этой ямке застрянут. Уклон большой, задние не вывезут, чтобы его поднять назад. В общем, что можно сказать? Первая пара уехала, мы третьи. Ну, вы сами видели рвы, которые есть. Но даже если мы прорвемся через водную преграду, которую Олегу, который ростом 1,85 м, буквально в мелком месте, она ему по пояс, выше пояса, а где-то примерно, да, по грудь. Если мы еще там... Если мы залезем даже и по грудь. В общем, мы пребываем в небольшом шоке, ну, как и все, в принципе, участники, кто заявлен в классе спорт. Все в шоке. Все в шоке. Но зато есть хорошая новость. Время прохождения трассы увеличили с 20 минут до 30. Для кого-то это будет то есть хороший, можно... для кого-то это плохой. Минут 30 можно помахать хайджеком. В принципе, да? Ну да. Ладно, до трассы. Автосервис «Норма». Диагностика и ремонт ходовой, замена узлов и агрегатов, сварочные работы, услуги подъемника и пресса, внедорожная подготовка автомобилей для охоты и спорта, пескоструй, очистка по технологии мягкий бластинг. Мы находимся на Сергеляском шоссе, 4-й километр, перед медцентром.